Как управлять в условиях кризиса? Потому что высокая неопределенность, и в общем-то кризис, с одной стороны, это суд, по-гречески, вот, а по как, как это возможно. Это отсутствие четкой стратегии реформирования, оно как бы не дает понимания, куда движется частная медицина. Вот. И на сегодняшний день, если говорить о большом проекте, то другой акционер спрашивает, а собственно говоря, как будет выглядеть э, ваша сеть вот, в рамках реформы? Как вы будете конкурировать, если там ну, вдруг начнутся какие-то серьезные изменения? А следующий момент в этом году ну, мы все видим, как упало платежеспособность. Эмоциональный и характер зависит от того, как клиент это оценивает. Есть проблема перепроизводства врачей. Я знакомилась с статистикой, у нас статистическая ситуация, потом покажу по статистику. статистику мы получили, подбирая арсенал, Но у нас огромное количество мигрантных лечений, большая проблема. Все учреждения так или иначе не профинансированы. Для того, чтобы сделать эффективную модель нужны большие финансовые средства. В основном очень мало людей, которые понимают, как управлять эффективностью в медицине, потому что все мы понимаем, что это репутационный бизнес, очень зависимый от людей, от их человеческих качеств. И как там померить, как создать ту культуру, которая будет соответствовать представлению пациентов. Мы также видим, лично я вижу, какая большая проблема, отсутствие менеджмента. Это огромная проблема. Не потому, что даже если у них есть образование, у них нет как бы, лидерских навыков, которые нужны на стартапе, нет э, предпринимательства, Отчет, отсутствие четких ориентиров в системе. Куда движется наша система, мы не понимаем. Принципы это мы ушли. И, знаете, так как во времена Екклесиаста репутация медицины была очень плохая. Говорили, что если провиниться у Господа, то нужно дать пациенту в руки врача, потому что провинился человек. Так и у нас сейчас. В общем, ситуация с репутацией совсем плохая. И мне кажется, это одна из тех проблем, о которой нужно говорить. И э, вот те деньги, которые врачи получают под столом, они ломают, самое главное, это способность развиваться и какие-то внутренние ориентиры. Соответственно, у людей нет никакой внутренней мотивации куда-то двигаться. Они привязаны к деньгам, ориентируются только на деньги. Соответственно, ничего же не возьмется, если будет такая ситуация. По сути дела, регистрация предприятия была в 2007 году с интервалом в одну неделю медицинских центр Идея, наша заключается в том, что мы были доступными, доступными в ценовом плане, доступными территориальным планом. наши поликлиники рассчитаны на 300 посещений в день с режимом работы без выходных с 7.30 до 21 часа. То есть мы как бы все принципы доступности, которые возможны, и как бы взяли за основу наш проект. Идея проекта, как я уже сказала, создание национальной сети. И э, по сути дела мы долго работали над тем, чтобы создать такую модель с набором наиболее часто потребляемых услуг поликлинических, которые легко было имплантировать с учетом локальных особенностей во всех миллионах. все в медицине дорого, поэтому много пришлось поработать над тем, чтобы вот эта доступность была реальностью. Это при всем, при том, что мы абсолютно официальная организация, мы не работаем в тени, мы платим один прекрасный день, там, 9 -го, 16 -го февраля, пришли на работу почти 200 человек. Потому что интервал был в одну неделю. А, ну, это были потрясающие риски. Меня спрашивали, а как ты вообще возьмешь что 200 разных людей, они работали где попало. У них нет или какая-то своя культура. И вот почему они должны вообще начать здесь работать, чтобы не натворить ошибок, там, не разрушить репутацию на старте, Правильный персонал исключительно по принципу системы ценностей внутренних. Потому что если человек не имеет тех личностных качеств, на которых ты можешь создать готовую, правильную корпоративную культуру с человеческим лицом, то очень мало шансов, что это сработает. Поэтому наши руководители были в первую очередь обучены проводить по компетенциям. Мы взяли людей с системой ценностей. очень жесткий. Это были медицинские тесты, это было несколько собеседований и в итоге конкурс составил среди врачей 10 человек, среди медсестер 7 человек на одно место, среди координаторов концепции больше 4, 4 санитарки и собственно говоря было потрачено кучу времени. Что же мы как результат увидели? что по тестирования низкий профессиональный уровень подготовки продемонстрировало 40% врачей. По личностным качествам доктора ориентированы в первую очередь на деньги, безразличных различных пациентов, собственному развитию и к медицине вообще. И в, банке. в беседе про зарядок низкую культуру и позицию любого 10%. Вот служите, много мы картины, есть на сегодняшний день. Это, наверное, уровень дело, Просто выискиваем. Это был самый большой риск проекта не найти правильных людей. Никто не знает, что будет дальше. Завтрашний день или следующая жизнь. Вот э, ты вроде что-то начинаешь, ты что-то открываешь, и что будет завтра, по-моему, И э, мне возникает вопрос, что же срабатывает? бы на себя ответственность, то ничего бы не получилось. Ответственность является тем самым главным, главным вызовом, который принимает команда в условиях кризиса. И она работает, несмотря ни на что. А сегодня я хотела рассказать о том, как же управлять. Ну, управлять проектом – это одна история, но когда уже завершено все, следующая стадия – это как управлять тем бизнесом, который ну, ты должен развернуть систему.